Ну что, дорогие друзья, сегодня у нас такое знаменательное событие. Мы подводим итоги нашего конкурса, который мы проводили в 2017 году на лучшего продавца продукции такой известнейшей компании европейской Делкамин. Сегодня к нам приехал на эту церемонию награждения Марко Сантиньоне, экспорт-менеджер компании Делкамин, и мы вместе поздравим победителей. Первое место завоевал наш менеджер из Санкт-Петербурга Руслан Строкань. Второе место завоевал Константин Кривенков. И третье место победитель Антон Федоров, тоже Санкт-Петербург. Следующая номинация — это у нас была победителя в Екатеринбург, в Новосибирск. Там разыгрывались два места. И первое место победитель Александр Сухомлинов. Почетное второе место завоевал Кряжев из Новосибирска. Еще одну номинацию, которую мы разыгрывали, это номинация среди дилеров регионального отдела ИП Шарков. Я хочу поздравить всех еще раз победителей, пожелать всем максимальных продаж в этом году продукции компании Делкамин. Okay. Он будет короток. Okay. So first of all, I thank all the guys here, and after almost 3 years that I work here, I know all of you. Хотел всех поблагодарить, а поскольку уже работает с нами долго, то уже он лично практически всех знает продавцов. I also know the people from the region. И знает и вас, господа. So it's a pleasure to come here and see you with the same team over the years. Удовольствие, что приезжает, и ему очень нравится, что, в общем-то, костяк команды стабилен у нас. Because I think that the team is the secret of the success of the company. Да, это главное, чтобы достигать успехов. So even if I confirm that we will make this challenge again for next year. Утверждает, что в том или ином виде будет объявлено в ближайшие дни о соревновании на этот год тоже. So in Italy we say it's important to participate, not to win, but I like to win. Главное, говорят в Италии тоже, что участие, а победа не главное, но он считает, что победа тоже очень важна. Okay, so try to win next year and still continue competing with us. Да, побед в этом году. Thank you.